На Дніпропетровщині функціонує ціла система центрів реабілітації дітей з особливими потребами. За рік в них отримали допомогу 2,5 тисячі дітей. Одним з таких центрів є Дніпропетровський центр ранньої медико-соціальної реабілітації дітей. Як окреме відділення, розраховане на століжок, був відкритий у 2012 році. За цей час реабілітацію в ньому пройшли 900 дітей. Пацієнти центру діти віком від 2 місяців до 14 років з обмеженими можливостями, в основному з психоневрологічними захворюваннями та порушеннями опорно-рухового апарату. Потрапити до центру можна за направленням лікаря. Діти перебувають у центрі цілодобово. Щодня з ними займаються лікарі, логопеди, психологи, вихователі, медсестри та інші спеціалісти. Велика увага приділяється немедикаментозному лікуванню. Діти виконують спеціальні фізичні вправи, займаються натри на тренаж... ведут массаж, сеансы ароматерапии, занятия сенсорной интеграции, арт-терапии, и ведут музычную залу. Мы здесь впервые. Вот. Нам помогают лечение, с нами занимаются профессиональные сурдологи, логопеды. Нам помогают в развитии речи, вот, чтобы ребенок лучше общался, говорил. Нам делают еще массажи, очень хороший курс массажа проходим, да. Музыкальное развитие ребенка у нас есть здесь то еще социальная адаптация ребенка к социуму тоже нам очень нравится. Ну и, как я считаю, еще подготовка к детскому садику. Mm -hmm. Тот а режим, это, как, как бы, бы кроватки, и... столики, все для детей. Ну и проблема в чем вообще? Мы все плохо слышим. Да, плохо у нас, да, у нас плохое... Ну а плохо прогнозы? Слышим, это, поэтому, вы... Ну, Потому... никто ничего не прогнозирует, конечно. Вот. Но вы... Но мы стараемся, чтобы развитие ребенка не отставало, чтобы оно было на уровне и соответствовало его возрасту. Поэтому стараемся занимаемся, развиваем, ну, чтобы ребенок чувств... не чувствовал себя каким-то ущемленным скажем так, здоровье. На этой территории, где мы находимся, 32 года находился дом ребенка. Мы воспитывали деток, которые были без родительской опеки, и я проработала здесь 32 года, поэтому об этом сказать не могу. В 2008 году уже количество брошенных детей в нашем учреждении по всей Украине становилось все меньше и меньше. Все-таки менталитет женщин поменялся, и женщины стали меньше бросать детей. И в 2008 году впервые в Украине на базе дома ребенка, как структурное подразделение, был создан реабилитационный центр на 15 коек. Из них 5 коек было для совместного пребывания детей вместе с матерями. И вот с 2008 года количество детей брошенных становилось все меньше и меньше, и по два раза в году мы увеличивали количество коек в реабилитационном центре. И в сентябре, с 1 сентября 2012 года мы закрыли дом ребенка и уже был открыт реабилитационный центр на 100 коек. Из 100 коек 20 коек для совместного пребывания детей вместе с матерями. Здесь проходит лечение дети, которые имеют неврологическую патологию, логопедическую патологию и опорно патологию опорно-двигательного аппарата. У нас достаточно специалистов, мы сохранили, очень хорошо, что мы сохранили свою базу материальную, и специалистов всех сохранили, мы никого не уволили. Мы занимались реабилитацией брошенных детей, теперь мы занимаемся реабилитацией родительских детей. Я думаю, что это учреждение полезно, потому что я никогда, работая в доме ребенка, вначале педиатром, детским неврологом, потом главным врачом, я думала, что все больные дети концентрируются в доме ребенка, а оказалось нет. Это была небольшая капля в доме ребенка. Основная масса детей больных находится дома. И наше учреждение бюджетное. Мы не берем никакую плату за наши услуги. Поэтому с любым достатком родители могут прийти и получить для своего ребенка комплекс квалифицированной помощи медицинской. Одним из основных приоритетов социальных инициатив нашего президента Виктора Федоровича Януковича есть создание достаточных положенных условий для детей инвалидов. Для этого в Днепропетровской области делается многое. Мы делаем это для того, чтобы ни родители, ни дети не оставались со своими проблемами один на один. Поэтому в Днепропетровской области, в городе Днепропетровск, в городе Кривой Рог, в Никополе, в Днепродзержинске открыты отделения медико-социальной реабилитации детей с повышенными потребностями. За прошлый год наши реабилитационные центры приняли в свои руки более двух с половиной тысяч детей с особыми потребностями. Эту работу в Днепропетровской области мы будем продолжать, потому что каждый шаг, каждый положительный сдвиг таких детей – может быть не замечен на общем фоне, но для детей и для родителей это очень большой шаг вперед. Поэтому эту работу в Днепропетровской области мы будем продолжать. Потому что отношение к таким детям и есть индикатор нашей человечности и нашей гражданской ответственности.